Украина Украина, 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 Украина! Украина! Честь офицера. А теперь немножко лирики В 16 лет он писал такие стихи. Люблю я Киев, как родного брата. Он мне дороже. Всех русских городов. Его каштаны веют нежной добротою. Его вода лед гор мудрецов. Он дышит легкими украинской земли, питается дарами ее края, растет и строится умелыми руками и воздвигает новые мосты. Возьмем, к примеру, самый старый в Киеве район. Служить, конечно, будет им подол. Его Еврейские кварталы напоминают жизнь Одессы старой. Вот на Печерске высится собор, его-то называют лаврой. И старой древний колокольный звон гремит над городом, извещая славой. Печерск любимый, Печерск родной. Ребят, люблю, целую, обнимаю. Есть такая организация. Никто крем нас. Мы им два года назад показали, как мы можем это сделать. Они значки свои бросали, уходили через служебный вход. Мы афганцы, мы участники боевых действий. Честь офицера. Знаете, говорят, если с честью не жить, то лучше с честью умереть. Вот мы так и сделаем. Поддержите нас, а мы вас. Слава Украине!